Героями чергового випуску передачі Сотвори себе сам будуть чарівні представниці кращої половини людства. Побачите ви зовсім юних дівчат і жінок бальзаківського віку. Вдивіться в ці усміхнені обличчя. Наберіться в них сили і бадьорості. И, возможно, вам тоже захочется пополнить их ряды. Приеднуйтесь, не пожалеете. вот у батюка не достаточно, силы воли с собой. Все хотят быть стройными, хорошими, а далеко не все хотят минимальный залезть. Я для того, чтобы все добиться. Просто зависит от характера, от настойчивости. Если человек целеустремленный, по ему не нужно подталкивать, уговаривать, он сам придет и начнет заниматься и двигаться. А с этим придет все остальное, начнет изменяться фигура в лучшую сторону, настроение улучшается. Ведь здесь не просто прийти и прыгать там до седьмого пота. Это общение с людьми, общение с музыкой. Хорошее настроение, в конце концов. Просто отвлечься от дома, от этих кастрюль. Уделить час себе, подумать о приятном, помечтать наконец. Ну, я боюсь, что вы сейчас так хорошо рассказали. Вот сейчас кто-то смотрит передачу, думает, все, приду, приду. А до завтра он забудет про это. Бывает, конечно, и такое. Каждый... Есть люди, которые вот собираются вот с понедельника, вот со вторника. Просто, если задался целью, нужно все бросить и идти, потому что домашние дела не заедают бесконечно. Просто, если решился, значит, нужно брать форму и приходить. Мы испытали людей на улице. Одна жена сказала, да я уже не пойду, я уже совсем стара, мне уже 55 руки сказали. Ну, возраст, мне кажется, не помеха. Существуют же не просто молодежные группы, где девочки 16-20 лет занимаются, а есть у нас в городе группы, где женщины постарше занимаются, с расчетом на возраст, на здоровье. По-моему, было бы желание интересоваться, искать можно, кто еще тут всегда найдется. А у вас особо есть какие-то секреты такой, отменной физической формы? Особых таких секретов нет, общие физические упражнения. Просто оно должно, во-первых, нравиться, прежде всего, потому что без желания никакая диета, никакая, никакие занятия пользы не принесут. Желание и любовь к своему делу и все. У вас такое обожание есть? Есть. Подумайте тут. Ну да, подобается, потому что я навела на себя фигуру. Я считаю, что я стала красивой, очаровательной женщиной. <laughs> Благодаря Аверонике. Сергею, полный план, крупный план. Пожалуйста, полный план. Никто не верит. Я верю, что год назад я весила 93 килограмма. Ой. Да, Это честно. И сколько вы скинули? <связь> ну, сейчас я вешу где-то примерно, наверное, 68, где-то так порядка. Секрет яйко, расскажите нам. Какой? Все комсомольчанки знают, как можно за рик скинуть 25 лет. Ну, меня в Комсомольске многие знают, поэтому я думаю, что они подтвердят, что это правда. Как это удалось? Не открыть нам секрет, вижу. Не хотите открыть? Нет. А есть секрет? Да, секрет есть. С чем это связано? Я знаю, может, и с особым харчеванием? Нет, это не... С физкультурой? Ну, да, это надо заниматься. Это надо взять себе в руки, я думаю. Ну, в принципе, есть то, что каждая женщина Просто понимаете, очень трудно полному человеку действительно поверить, что он может привести себя в нормальный физический вид для женщины в любом возрасте, причем в любом. Потому что мне 36 лет. Я себя взялась, мне не было 35. Вот. Ну, сейчас мне 36. Я считаю, что я нормально смотрю, выгляжу Прекрасно, нормально. вы смотрите, прекрасно. Вы занимались физкультурой только тут, в дома? Я пыталась заниматься дома. Дома не получается такой эффект. Во-первых, здесь тренер. Она дает э, определенную программу на занятия. Понимаете? Это не то, что я там дома иногда поленилась, иногда здесь все поблажки не дашь, во-первых, потому что тут много молодых девчат. От них отставать ну никак совершенно не хочется. Вот. Хочется показать, что я еще могу. Що недавно було 93 кг. У вас теж були такі проблеми? Ні, у мене таких проблем взагалі не було. А чому я... ви сюди, кудете, якщо не було проблем? Що завжди буде красивою і гарною. На найближчі 50 років такою буде. Я думаю, що найближчі 100 років я буду завжди такою. Так, беремо під контроль. Я розумію при... тих людей, які перешагують через цю полосу відчуждення. ну ти що, більше всіх треба, що. Це, мабуть, дуже непросто. Я от бачив жінок, які займаються, наприклад, у фізкультурно-здоровчому комплексі, її кілограм, мабуть, під 100. І вона каже, я кілька років не могла, не могла піти, я приходжу, зразу на мене всі звертають увагу. Що ви цим людям порадите? Ну, що, Безусловно заниматься. Вопрос только, как это сделать. Залы закрыты, меньше посещений. Все-таки нужно ощадить и того человека, который все-таки решил заняться и нужно ему помочь. Я думаю, тренера, люди на своем месте, и никто не скажет, что вот ты толстая, или 100 килограммов это слишком для того, чтобы заниматься там аэробикой или э, ритмической гимнастикой. Люди приходят и правильно делают, что приходят. И все-таки и тренера, и те, кто занимается, они где-то в одной упряжке. Так що пусть займаються, пусть не смотрят. Справа в тому, що, звичайно, такі заняття потрібні обов'язково, і обов'язково нам, жінкам, всім жінкам, оскільки ми повинні завжди себе тримати в формі, завжди бути в першу чергу жінками, не дивлячись на всі негаразди, на всі ті скрути, які в нашому житті, ми повинні займатися самі собою вперше. І мені взагалі хочеться звернутися до всіх жінок нашого міста і сказати, Шановні женки, шануємося, мы того в В нашей повседневной жизни женщины очень устают в быту на работе. И порой это так выматывает, что когда уже совсем нет сил, мне кажется, нужно приходить сюда. Потому что здесь, прежде всего, конечно, физические упражнения, само движение, это красота и здоровье. Но, ну кроме того, здесь женщина может получить духовное удовлетворение, так как тут она принадлежит ну, только сама себе и занимается только сама собой. И в конце тренировки вместе с чувством усталости, приятной усталости, появляется чувство легкости, полета. Это помогает почувствовать нам, что женщиной быть не только трудно, но и прекрасно. Я занимаюсь у Екатерины Михайловны уже два года. Хожу сюда с превеликим удовольствием. И лично для меня это уже стало стилем жизни. Я хожу сюда два-три раза в неделю. Я получаю здесь прекрасный заряд бодрости, радости. Потому что дом, работа, семья – это, конечно, важно. Но еще у женщины должна быть какая-то отдушина. И вот занятия в зале являются для меня такого рода отдушиной. Я очень рада и довольна. И все задачи, которые я поставила перед собой, я решила. Не обязательно это задачи в плане похудения, но в плане обретения какого-то жизненного тонуса. И я очень рада и довольна сюда ходить. Да, все ходим для того, чтобы поправить свое здоровье. Боремся со старостью, с морщинами, вот, с весом. И у нас очень большое, большое у нас здесь, как говорится, общение дружественное. Мы общаемся друг с другом, поддерживаем. Ну и стараемся не поддаваться ни болезням, ни старости, никаким невзгодам, чтобы быть бодрыми, здоровыми, веселыми и не уступать молодым. Когда я сюда стала ходить, я себя почувствовала второе даже дыхание. Я намного стала, как вам сказать, энергичнее, хотя еще не все получается. Ну такой, как у нас инструктор Екатерина Михайловна, не ходить, то я считаю, что это просто грех. Я бы всех просила, кто слышит, будет слышать, ходили в эту группу здоровья, только продлевает жизнь, радость в жизнь приносит. Здесь работают и студентки, здесь работают и взрослые э, контингенты, здесь работают все. И всем, наверное, нравится, потому что упражнения я здесь подбираю именно для всех. Когда женщины сюда приходят, они, вы знаете, даже такое бывает мнение. Приходит, допустим, женщина, ей не очень сюда хочется идти, она заставляет себя сюда прийти. Но когда она приходит сюда, когда она получила комплекс, она получила энергию, она получила радость. И вы знаете, смотришь на глаза женщины, они светятся, они просто играют всякие, вся... вот вы знаете, просто радуга играют. И так хочется сказать, женщины, все ходите, все посещайте. Именно какие бы комплексы, неважно, этот комплекс или какой-то другой, все комплексы надо посещать. Женщине обязательно нужно на себе выделить хотя бы час в день. Это будет великолепно и для семьи, и для производства, и для самой женщины. Это самое главное. Чтобы женщина не замыкалась в семье, а вот именно выходила куда-то хотя бы немного. Это, это я считаю, что это для женщин. И все женщины, наверное, которые меня сейчас слышат, они, наверное, все меня поддержат. Я хотела бы сказать, что я с Екатериной Михайловной занимаюсь очень давно. Вот уже шестой год. Ходила сначала в клуб Жим, а сейчас хожу сюда. Мне очень нравится. занятия прекрасные. Упражнения самые разнообразные. Конечно, работаем до седьмого пота, ну и отдыхаем то же самое. Но... До ну, до седьмого пота, сколько килограмм за тут? Ну, ну, я, как сказать, ну, ну, в общем, хорошо, прекрасно себя чувствую очень. Мне нравится. Я думаю, что для женщин это, ну, прекрасно. Всем рекомендуете? Да, всем. Я врач, я работаю с людьми и, безусловно, считаю, что любая эмоциональная нагрузка должна вылиться через физические упражнения. Я хожу сюда, безусловно, не одна. Я хожу даже со своим ребенком. И хочу сказать, что все эти упражнения, которые здесь выполняются, не только для вот, женщин моего возраста, молодых или более зрелых. Это просто крайне необходимо. Это единственная возможность оставаться хотя бы более-менее здоровым, кроме лекарств и всего другого. Я, поэтому я приглашаю, безусловно... Это наикрость это самое лучшее лекарство, которое дает возможность человеку оставаться в таком более взрослом возрасте, если а, можно так сказать, здоровым. А вы не боитесь, что без работы залишитесь? Все начнут, все начнут заниматься скульптурой, и у вас работы не будет? Ну, знаете, я так не думаю, уже, уже потому что я, на мой взгляд, что лучшее за медициной профилактическое. Безусловно, как можно меньше болезней, потому что только радость для врача. Кілька слов для прамы «Створи себя сам»? Що мені дає стойка на голові? Молодість, желання жити, бажання бути здоровий. Шановні телеглядачі, я хочу вам відкрити невеличкий секрет. У шановної Галини Олексіївні внучці вже 15 років. Галина Олексіївна, поділіться, будь ласка, з нами секретами. Як вам вдається зберегти таку... не побоюсь так сказать, чудову девочу фигуру. Надо любить внук, внучку, внука, мужа любить, и тогда ты будешь таким. Стараться не лежать. Не сидеть на скамеечках, окупаться, а бегать, заниматься, неважно чем, неважно это чем ты будешь заниматься. Но надо заниматься с внуками, их брать на воду, на природу, опускать их вниз головой, крутить, вертеть. Они хохочут, они радуются. Это неправильно, что дети лежали у нас до шести месяцев, не, не трогая их, чтобы боялись и позвонок. А их надо поворачивать и крутить, как змеи крутятся. Вот тогда у них будет здоровье, и у бабушек. И, конечно, муж, я буду любить таких жен. А любить человек и до сих пор любить? Конечно. Но если бы муж меня не любил, я бы не занималась. Я к этому стремлюсь и этого достигаю. И на закінчення, маленький подарунок от тех, с кем щоранку вы можете делать разминку. Дружите с культурой и будете таким ж підтягнутими и красивыми, как Света Дубовик, Таня Даценко и Ира Кошарна.